А, у нас сегодня спикерская. Спикерит у нас сегодня спикер из Москвы. Савелий, 22 года трезвости. Группа, домашняя эта группа по изучению большой книги. Тема «Благость». Передаю микрофон Савелию. Здравствуйте. Меня зовут Савелий, я алкоголик. Ну, сначала, наверное, надо для идентификации, как я пил. Ну, я обычная дворовая пьянь, такая во дворе, которая там самая дешевая водка, самое дешевое пиво. Вот где-то на рублик, по рублику настреляю. Меня семья содержала, я такой иждивенец. Если я где-то работал, то до первой зарплаты, когда у меня появлялись деньги, мне в голову не приходила какая-то работа, потому что у меня была водка. В общем, подъезды, подвалы, грязные вонючие хаты, на которых только пьют. Вот это моя такая... Но всегда была мама, которая приходила, мама всегда помоет, почистит, накормит. Очень помогала бухать, что есть мама. И семья, которая меня содержала, брат с отцом. Ну, в общем, что не бухать. И бухал, и пока этого не стало плохо, больно и тяжело. И уже от страха, стыда и вины, и вообще от всех этих страданий уже не то, что на улицу не боялся выходить, а просто даже когда мать в комнату заходила, я накрывался одеялом, чтобы меня не чувствовать, что меня кто-то видит в таком состоянии. Невыносимая боль, одиночество. Уже с друзьями со всеми поругался, обзанимал деньги, с кем-то подрался и, в общем-то, бухал только телевизором под конец. В общем, обычная такая дворовая московская пьянь. Вот, ничего особенного я себе не представляю. Образование я там учился, бросил. Ну, институт меня выгнали, потому что я бухал. В общем, ничего особенного. Почему Бог меня выбрал, я понятия не имею. Я вот это вот точно не знаю. Что такая милость, что я попал в АА. И главное не то, что попал, а зацепился и стал делать шаги. Очень много приходят в АА, не все остаются. И очень мало тех, кто делает шаги. Очень мало, на самом деле. Вот. В общем, сначала я пришел от полного одиночества. Я сначала пришел на группу из любопытства, я посмотрел, сидят люди, попал на юбилей группы, послушал одного мужика, покойного Славку Независимого, и потом я пошел дальше бухать. Через год я пришел, уже было плохо, я отсидел собрание, да хрень, пошел дальше бухать. Через год мне уже было жутко одиноко, я уже пришел просто, ну просто ходил месяц просто от одиночества, хотя бы 2 часа в день посидеть с людьми, потому что я бухал с телевизором, общения уже было никакого, и жутко одиноко было. И ходил, просто ничего не понимал, ничего не слушал, и так, плюшки ел, женщин рассматривал. Вот. Ну, хотя бы 2 часа в день я был среди людей. Это как-то вот было важно. Но потом я обиделся из-за ерунды, и вот на этой обиде у меня крайний запой, в котором мне очень повезло. Опять же, Божья милость. В том, что я чуть не сгорел. Я опять бухал с телевизором, у меня было такое здоровое поролоновое кресло, и вот это кресло подо мной сгорело там на треть. И я и чудом остался, ну, в общем, чудом выжил, и вот тут-то я обосрался по полной программе. По программе 12 шагов. То есть я обосрался и прибежал на группу и говорю, я хочу жить, так говорите, чего делать.
То есть вы сидите здесь с довольными лицами, улыбающиеся, а мне жить охота. То есть у меня готовность, вот эта готовность делать все была абсолютной, потому что я прям почувствовал смерть, и мне захотелось жить, и главное, вот это появилось абсолютно уверенность, что все, о чем я мечтал в жизни, и все, что я хотел в жизни, начинается с двух вещей. Я сегодня трезвый, и я должен быть на группе. Хоть меня зарежут, убьют, неважно, я сегодня должен быть на группе. Ну вот, мне говорят, давай, 90 дней, 90 групп, читай литературу, найди наставника, делай шаги. Я стал все это делать потихоньку, нашел малую группу по шагам. И я много-много раз потом проходил это шаги и сам вел потом эти малые группы по шагам. То есть где-то встречаются дома или находят или на группе, или на помещении группа, где раз в неделю встречаемся, читаем большую книгу по кругу, получаем задание, всю неделю ее делаем, через неделю встречаемся, делимся опытом и опять читаем книгу, получаем новое задание по новому шагу и делаем вот все шаги. Я это шагами занимался, то есть у меня была каждый день группа и раз в неделю группа по шагам. И вот эта группа по шагам без перерыва, у меня был такой наставник, что без перерыва заниматься шагами, это было где-то первые 3,5 года. Потом у меня был небольшой перерыв, там год или полтора, потом снова я начал. Потом снова начал. На сегодня я сбился со счета, сколько раз я проходил шаги, раз 20, 25, может 30, я не помню. Но это не потому, что это правильно делать так много, проходить так много раз шаги. Нет, это потому, что я идиот. Я дурак такой, тупой. И мой наставник так и говорил, ты тупой, как нос ледокола. Ты даже, говорит, не стальной, сталь она гнется. Ты чугунный, чугун может только колоть. Вот тебя надо долбить, чтобы ты что-то новое научился делать. Тебя надо долбить и долбить. Вот я такой тупой, так что я много раз долбил шаги, чтобы только, в 18 лет трезвости наконец-то приучить себя делать их ежедневно. Начинать утро с 11 шага, с молитвы всех шагов, составления суточного плана, в течение дня вспоминать Бога, молиться, если не знаю, как поступить, молитву 11 шага, если у меня косяк, делать 10-й, если вижу недостатки, молюсь 6-й, 7-й. Вечером заканчивать обязательно письменным ответом на вопрос 11 шага. И если у меня есть обида, страх или секс, я пишу 4-й. И всегда, когда я пишу 4-й, тут же вечером я пишу 8-й. Чтобы я уже знал на следующий день, как я пойду и делаю 9-й. Или 5-й. Я вот сейчас с другом поругался, я на следующий день 5-й позвонил, сделал 5-й шаг. И там обсуждаем, как 9-й делать. Или нужно ли. Ну, неважно. В общем, это ежедневно. Это не как-то, как я очень долго думал, что я сделаю шаги, все будет правильно, я буду правильно, все пойму, всему научусь и буду это самое, жить, как я хочу. Нет, ни хрена нельзя научиться жить правильно. Невозможно научиться, невозможно. Мне 22 года трезвый, я до сих пор, все недостатки никуда не делись, они лезут каждый день из меня, как говно. И правильно, я такой же идиот, я только не пью. Как делал я на самом деле, самые безумные поступки я делал тогда, когда я был абсолютно трезвым. Я абсолютно трезвым поднимал первую рюмку. Во мне не было никогда ни грамма алкоголя, но я трезвый поднимал первую. То есть идиот, я абсолютно трезвый. Когда сейчас у меня все хорошо, все это. Но в мою башку всегда вылетает какая-нибудь идиотская мысль, и я творю какую-то хрень. То есть для меня, не управляя своей жизнью, это не значит, когда я
Я очень долго думал, не управляю своей жизнью, это я напьюсь и все, и творю там не пойми что. Нет, не управляю своей жизнью, когда я абсолютно трезвый. Я идиот. И это навсегда. Я постоянно себе напоминаю, что алкоголиков лечат наркологи, все наркологи, психиатры. Вся современная наука, вся современная медицина, вся современная цивилизация признает, что алкоголик – это психически больные люди. Да, я могу хорошо работать, у меня может быть прекрасная девушка, у меня может быть все хорошо, но, как обычно, ко мне придет какая-то идиотская мысль, как там в большой книге Фреду или Джиму, и я натворю какую-нибудь херню. То есть мне надо ежедневно следить, когда я трезвый, мне нужно ежедневно принимать лекарства, или ежедневно следить за собой, ежедневно опираться на Бога, не на свою дурную голову, а приучать себя слушать Бога. Вот благодаря шагам у меня появилось это жизненно важное шестое чувство, осознание Бога, контакт с Ним. Это абсолютно живой инструмент, который, как дыхание, на который просто надо обратить внимание. Он всегда есть, он всегда поможет, он всегда поддержит. Я дурак и постоянно забываю об этом. Так что приходится каждый вечер опять делать самоанализ, опять молиться, опять исправлять, идти делать девятый. Девятый, вот сейчас самый любимый шаг – делать девятый. Приходите извиняться. Приходите извиняться. И не просто извиняться, а раскаиваться. Хорошая лекция есть на YouTube-канале Радио Эй отца Мартина «Выздоровление и прощение», где не просто извиняться, а раскаяние – это не просто извиниться, но и признавать каждый раз перед самим собой, в первую очередь, что я больше так не хочу делать. Я больше не хочу так поступать. Вообще все, что отец Мартин, это всегда, это великолепно послушать, очень рекомендую. Вот. Значит, вот шаги я делаю, я теперь приучил себя делать их ежедневно. Еще у меня постоянный раз в 2-3 недели контакт с наставником. Я встречаюсь с ним, мы просто рассказываю, что у меня происходит, какие проблемы, что там по шагам. Это обязательно. И сейчас вот у меня задача номер 1 – это молитва, медитация. По 20 минут утром и вечером я приучаю себя. Вообще, как все наставники говорят мне, что духовная жизнь, если это не стало как чистить зубы обыденностью, то это все эти временные, это не считается. То есть у меня, если я сегодня не сделал 3-й шаг, то я не сделал его никогда. Так же и совсем. Если я сегодня не живу по шагам, то я вообще никогда не выздоравливаю. Для меня так. Дальше, что самое важное в выздоровлении, это, конечно, служение. В первые месяцы трезвости я пришел к наставнику и сказал, что на группе меня сторонятся, шарахаются от меня, не разговаривают. И правильно, кстати, делал. Я был очень агрессивный такой шизофреник. Я бы к себе сейчас к такому не подошел просто. Очень опасно. Я был. А мне наставник говорит, а ты кому-нибудь чашку помыл, ты что-то сделал для других людей? Начни служить, и ты сам увидишь, как у людей отношение к тебе изменится. Ты просто почувствуешь. Я начал служить, и первые 1.5 года у меня было 4 служения в неделю. На 3 группах я ведущий, на 1 чиханщик. И это было очень важно и очень нужно, и вытягивало в самых тяжелых ситуациях. Это действительно служение. Просто сейчас я абсолютно уверен, что служение – это великая удача, что нам надо служить, что это основа выздоровления, что это вообще основа ЭЭ. Помощь другим – это основа выздоровления, написано в большой книге. Это
Я абсолютно уверен, это великая удача, потому что вот моя высшая сила сказала, что счастье не в чем-то, счастье дается удовлетворенностью, а удовлетворенность приходит добрыми делами. Это абсолютный путь к счастью, служение, и это большая удача, что просто необходимо служить. У меня случайный знакомый был парень, который много-много лет занимался всякими духовными практиками. И он однажды случайно сказал, говорит, я столько лет, больше 20 лет занимаюсь духовными практиками, и со мной вместе занималось там, ну, за эти годы прошло там сотни, тысячи человек. И только 2 из них продолжают заниматься духовной жизнью. И я все думал, почему? И вдруг я только сейчас понял, говорит, у всех у них есть служение. То есть, если у меня вот мой первый наставник сорвался в 12 лет трезвости, у него все было хорошо, но не было служения. В шагах он разбирался, там, духовная община у него была и все прочее, семья, работа, а вот служения не было, и он сорвался. Я сейчас не уверен, живой ли он или нет, я не знаю, где. Вот. Ну и третье, самое важное, вообще самое великое, то, что в жизни ты ей подарила вот реальную веру в Бога. Я первые 2 месяца, когда все брались за руки, чтобы помолиться после группы, я выходил из группы, я сказал, ну, ребята, я тут жить хочу, я чуть не сгорел, а вы тут мне морочите голову всякой херней, мне это не надо. Я выходил с комнаты, пока вы помолитесь, потом я возвращался, пил чай. Но однажды меня накрыла очень сильная тяга, очень сильная ситуация, я был злой, у меня были деньги, причина очень такая явная, чтобы набухаться. Но я от испуга стал вспоминать рекомендации, вспомнил, что надо помолиться, начал молиться, я остался трезвым. То есть ситуация изменилась, все хорошо, и я остался трезвым. И я так, нифига себе, это был такой явный просто для меня, идиота, такая вещь, что, блин, бормотание слов какому-то деду на облаке, блин, помогло. Там, где я должен был напиться, я остался трезвым. То есть это практически, ну, вот результат, вот он, есть результат. Я стал потихоньку браться за руки, потихоньку молиться, и начались чудеса, и они просто стали, ну, вообще просто, ну, как обычно, Бог начинает, он не жмот, он заваливает. Ну и 9 месяцев трезвости у меня было переживание Бога, вот как убило там ветер с гор, как у некоторых у вас, я тут собираю такие истории, коллекционирую прекрасно духовных переживаний. У меня был это переживание тотальной любви, я в зеркало после группы пришел домой, и в ванне в зеркало сам себе на мгновение, очень маленькое мгновение, я сам себе понравился, и я пережил Бога как тотальную любовь, которая переполняет все, вездесущая такая, и что всю жизнь Бог был со мной и вел меня, как я в детстве машинку на веревочке вел, так вот у меня на этом веревочке ведет, и если я куда-то не туда он дергаю, я снова за ним, я при нем. И эта любовь настолько тотальная, настолько переполняющая, настолько вездесущая, что сама мысль о каком-то страхе вызывает этот смех. Там ничего другого не может уместиться. Просто нет, там все переполнено этой любовью. И это состояние еще, оно для меня было как самое реальное в жизни состояние. Ничего более реального до этого я не переживал. Это было очень реально. Это, ну вот прям полнота жизни. Вот это реальность, это состояние. Так что вот. И потом Бог много раз ко мне приходил, я его видел, слышал во сне, наяву. Это там уже моя личная история, она очень индивидуальная. Я стесняюсь рассказывать, потому что для современного человека это, конечно, ну, совсем нереально. Ну, в общем, про Бога я его знаю так же, как собственную маму, с которой всю жизнь живу всю жизнь со старенькой мамой. Это абсолютная реальность. Ну, вот эти 3 основные вещи, которые есть. Так, тема благость, я чуть не забыл. Тема благость. Благость. Так вот,
Благость, я сам не знал, что это за слово значит, но тут вот 2 недели назад, ладно, весь май у меня была депрессия, а потом она закончилась, и неожиданным образом я послушал, ну так Бог устроил, я послушал интервью одного старца православного, и меня накрыла благодать такая, очень красивая. И потом Бог сказал, звонят поспикерить, Бог говорит, вот спикери на тему благости. Я не знаю, что это такое. Нет, давай, говорит, рассказывай тему благости. В общем, я стал лезть в словарь и все что-то узнавать. Ну вот благость – это добро, милосердие, это такое состояние покоя и радости. Вот это такая благодать, такое и счастье, и покой, и радость, и искреннее желание. Прям это состояние искреннего желания делать что-то хорошее. Всегда хорошее. Ну, то есть всегда добро хочется делать. Это просто хочется. Это просто естественно остается. Это дар такой, это дар. Это дар. То есть это не я, человек сам не может. Это, как там написано, Святого Духа, плоды Святого Духа, плод Святого Духа. Но это абсолютная реальность. Вот, кстати, Бог еще сказал, что ты спикерил на эту тему, чтобы все про это высокое слово говорил, чтобы все не забывали, что оно есть, это реальность. Да, эти вещи, которые в священных книгах, эти красивые слова, все это абсолютная реальность. И благодать, и радость, и счастье, и благость, все это правда. Это правда, все это, если честно взяться, но это плоды Святого Духа, если честно, реально взяться и жить, делать ежедневно, делать эти шаги. Блин, сколько лет я себя приучал, чтобы научиться делать письменно 11-й шаг, это просто пытка. Каждый вечер как на пытку шел. Как на пытку, как на пытку, как на пытку. А недавно я брата одного встретил очень большим сроком трезвости, он сорвался. И он пришел и рассказывает, он очень многому научил. После этого срыва он очень много у меня научил. И он говорит, я, говорит, делаю все, а он делал все, он реально очень специально, и по всем выздоровлению, он большой умница. Говорит, я все делаю, а потом раз, ну все, вроде нормально, можно и не делать. Сегодня не сделаю, завтра не сделаю. И через какое-то время срываешь. Вот это, а как у меня? А я вот делаю, мне не хочется, я делаю, и вроде все хорошо, но что сегодня делать? Я ни с кем не ругался сегодня, все нормально. Можно и вроде бы и не делать. Но и нет, надо делать. Делаю. А потом раз, вдруг однажды я просыпаюсь, ё-моё, да я стал меньше жить в башке, я стал меньше ругаться, я стал меньше жить в башке, осуждая, боясь, критикуя, выдумывая, желая, а больше жить в сердце. У меня больше покоя, радости, любви, нежности какой-то, красоты вокруг стал больше замечать. И все это потому, что я делаю каждый день. И все, мне больше не надо себя заставлять. Я просто ощутил, что это делает меня счастливее. Мне сейчас не надо заставлять себя вечером прийти и первым же делом, как только я пришел домой, медитация и 11-й шаг написать письмо. Почему? Потому что я вижу, как это хорошо, как это здорово, как это делает меня счастливее. И вот как раз я говорю, вот эта уловка, как у брата, все хорошо, сегодня можно не делать, это уловка болезни. Если все хорошо, и я перестаю делать, то все. Когда плохо, я тоже не сделаю. Я обязательно сорвусь. Так что делать просто, я говорю, мне все мои наставники, и эевские, и духовные, они говорят, главная цель духовной жизни, это чтобы это стало как чистить зубы. Как мыть руки перед едой, как вытирать пол после туалета, чтобы это не требовало никаких усилий. Просто это само собой. Просто естественно. Вообще даже никаких напряг не вызывало. Вот этот результат основной.
Так что шаги я делаю, я их не сделал, я их делаю сегодня, я вечером опять пишу и буду писать 11-й шаг, если с кем-то поругаюсь, напишу 4-й, 8-й, потом пойду делать 9-й. Ну и вот благодаря этому, я думаю, вот эта благость, бывает у меня эти переживания благости, вот этого состояния покоя, радости и естественно, абсолютно становится естественно искреннего желания сделать добро. Просто хочется делать добро. Ну, вот так вот. Спасибо. Я сегодня трезвый. Спасибо, Савелий. Спасибо за твой опыт. Спасибо за то, что ты вообще откликнулся, да, на наше приглашение. Ребят, вопросы можете задавать, единички ставим. Голосом, кто желает задать, можете в чате писать, да, ваши вопросы. Вижу единички уже. Леша из Минска. Пожалуйста, твой микрофон. Всем привет. Леша, алкоголик. Савелий, спасибо за спикерское. Я так особо не люблю спикерские слушать, но вот это мое спикерское, вот то, что надо. Я, сам срывник, хотел поинтересоваться, как вот несешь весть ты, вот как работаешь там в наркологии, там, может, закрытые учреждения, вот это меня больше интересует. Ну, вообще, спикерское хорошее, но вот меня интересует, вот как несешь ты весть, вот кроме групп там подопечных, еще вот как. Ну, вот такой вопрос. Все, спасибо. Угу. Ну, вот с августа у меня впервые я поставил себе эксперимент, в 20 лет трезвости я попробовал не служить. То есть я дал себе год, у меня не было подопечных, и не было служить вообще только разовый на юбилеях. А так регулярного служения не было. Вот я год был без служения. И вроде нормально, и ничего страшного, и да, все нормально вроде. Но потом Бог устроил так, что у меня появилось служение, Господь сделал так очень такими путями, но четко и понятно, тебе это надо заниматься. И жизнь сразу изменилась. Из нормально она стала чудесным приключением, переполненной вот этой благостью. Просто другой уровень жизни. То есть это великая удача, что нам надо слушать. Великая удача. Это просто... Ну, в общем, я с августа прошлого года это координатор 12-го шага в дневном центре для бездомных. Бомжи, которых я терпеть не могу, на самом деле. Хожу их, учусь там любить их. Еще я на группе по изучению большой книги, я ответственный за новичков. У нас есть такое служение, когда в конце группы стою, и кто новички, кому нужен наставник, кому нужно что объяснить, я все расскажу. Я куда сходить на следующую группу, там, я как бы ответственный новичкам объясняю про все. Контакты, книжки какие-то, в общем, все объясняю. Такое на группе есть служение. И также я занимаюсь пятой традицией групп, в смысле, куда группа, если идет. Мы ездим сейчас в реабилитационные центры. Вот сейчас после вас в 5:30 мы поедем с ребятами в очень большой реабилитационный центр, там больше 100 человек народу, будем там рассказывать об АА, своей истории. Как только я могу, я езжу регулярно. Это вообще тоже великое счастье быть полезным людям и видеть, как люди действительно загораются глаза, когда они слышат, что выход есть, это возможно. А в реабилитации, вот если с бездомные вообще ничего, им насрать вообще. Одна мне говорит: слушай, какие у меня проблемы с алкоголем? Я могу до обеда не пить, ты что тут меня лечишь? Ну да. Но все равно за этот год почти все-таки один парень прям из Минска, кстати, не из Беларуси, не знаю, из Беларуси, он в Москве, просто там в этом дневном центре, прям парень выглядит лет на 45, а ему, говорит, мне 29 лет, я все просрал в жизни. И плачет, говорит, помогите, есть в Беларуси. Все, я ему сайт показал, телефон, и все. Говорю, давай. Вот я верю, что мы с ним как-нибудь встретимся на юбилее. Ну и что еще? Ну вот, да, реабилитация сейчас.
у меня бездомные, ну и так, визитки, когда у меня всегда в кармане есть визит в кошельке. Если кого-то вижу, я сую. Кому-то рассказать, рассказываю. Ну вот, на сегодня так. Спасибо за вопрос. Спасибо, Савелий. Тебя все благодарят за спикерское. И вопрос. Да, что изменилось у тебя сейчас в жизни? Живешь с мамой и что с работой? Спасибо. Я живу с мамой. Это самый лучший мой 9-й шаг на сегодня с мамой. Я ее искренне ненавидел. Просто считал, это тварь, которая должна сдохнуть. И делал 9-ки, но все равно это не приходило. Это только через несколько лет трезвости я прям вдруг ощутил, что мама — это любовь. И ничего кроме любви. Это прям вот самое простое и понятное воплощение Бога в моей жизни. Вообще первый Бог, родители первые боги. Мне очень долго раздражало, что есть в индуизме такое понятие, что нельзя полюбить Бога, если ты не любишь своих родителей. Родители первые боги. Мне это так раздражало. Но когда я вот это пережил, я делал шаги, делал служение, делал шаги, служение, и вдруг однажды просто понимаю, мама — это любовь. И живу с мамой, у меня нет сейчас отношений, женщины. Вот. Работа у меня вообще фантастическая, просто это даже не работа, это какая-то великая удача. Я гардеробщик в детском театре. Я работаю в гардеробе в детском театре. Вот завтра пойду там в Кошкин дом, завтра 12 детишки. И, в общем, великое счастье, невероятно, самая главная атмосфера, театр, храм искусств, культурные люди, красивые, и сами постановки. У нас там великий режиссер работает. И для взрослых спектаклей просто я вот в четверг смотрел позавчера такой спектакль, прям вообще, ну, для меня это часть духовной жизни вообще, все, театр стал, это точно пробуждает. И вот очень нравится определение искусства, когда настоящее искусство — это то, когда после него тебе хочется стать лучше. Вот это точно. Это точно. Так что вот денег хватает. Главное, денег хватает. Главное, вот перестал стремиться бабло заработать и завести кого-то там обязательно, чтобы у меня была какая-то личная жизнь. Бог этим занимается. Ну, вот так на сегодня. Спасибо, Савелий. Следующие единички Марина поставила из Хабаровска. Марина, твой микрофон. Здравствуйте, Савелий, Марина, алкоголичка. Ну, вы уже частично ответили на мой вопрос, уже опередили меня там спрашивающие. Ну, немножечко уточнить, наверное, 22 года трезвости. В любом случае были какие-то отношения с противоположным полом, там, пытались какие-то, наверное, серьезные отношения, как это называется, да, в современном мире, серьезные отношения. А как вопрос религиозности и духовности, да, вот в отношениях с людьми, которые не страдают этим заболеванием, зависимостью? Понятно, что мы тут все свободно говорим на эту тему, а как в обычном мире и с обычными женщинами вы обходили эти вопросы? И не мешало ли этот вопрос, ну, действительно, в отношениях? Спасибо. В смысле, не мешало ли то, что я анонимный, и то, что я молюсь, медитирую в отношениях с женщинами? Ну, Да. Ну, во-первых, у меня так получилось, и это очень важно, что... Да я вообще по-другому сейчас и представить не могу. Что все отношения с женщинами — это все дар Божий. Дар Божий. Я говорю, я вот не люблю рассказывать свои отношения с Богом, они вот необычные. То есть сейчас расскажу, и для обычного современного человека это бред собачий. Но надо сказать так, чтобы это было и правда, и в то же время не напугало вас.
Ну, в общем, Бог персонально занимается девушками, которые Он мне дает, и Он их забирает. И это не то, что не... И когда Он дает, Он еще отметку показывает мне, что это от Него. Не бойся любить, не бойся, это все от меня. Не стесняйся, давай. Будь лучше, проявляй лучшие качества, люби. И никогда не было проблем. И кстати, не анонимные девушки, которыми я любил, а как-то попадались, которые не очень-то любили пить. То есть редко, когда одна только пару раз напивалась, и один раз... Ну, то есть вообще как-то они хорошие, милые девушки вообще. Я жутко горжусь, что со всеми у меня прекрасные отношения с ними. И мы общаемся, мы близкие люди, это на всю жизнь. Я теперь понимаю, еврейская поговорка такая, вот она теперь созвучна с моим пониманием, что такое любовь. Если любовь закончилась, то была ли она? То есть ни хрена она у меня не закончилась, я каждую люблю, и у меня с каждой все хорошо. И никогда не мешало то, что я аноним. Я сразу говорю, ну не сразу, я не люблю рассказывать про анонимных, потому что как только у меня опыт есть, как только я с девушкой начинаю говорить про эй, все, потом все разговоры только про эй. Так что я это оттягиваю, максимально долго, чтобы только... Я не то, что не стесняюсь, для меня это естественно, и они все понимают, принимают, некоторые, по-моему, даже гордятся. Вот. И всегда никаких проблем не было. Не, была одна психолог, но ей не нравилась вся моя духовная жизнь, у нее просто другие ориентиры, она духовной жизни не понимала. А то, что помощь, да, по-моему, никогда не было проблем. Никогда. Я еще говорил, даже не то, что не было проблем, а я так и говорил, когда мы разговаривали об ЭЭ, что мне в любое время дня и ночи могут позвонить, я должен ответить. И бывало и ночью, прям во время любви, и мне звонят, и я, прости, мне надо поговорить. И это было важно. И никто никогда ни одного упрека, ни одного, потому что они понимали, ну, я, видно, так говорил, что это важно для меня, и никогда никакого. Ну, я все считаю, что все это, если все начинается с того, какой я, то если это для меня важно, то они, женщины, прекрасно это чувствовали и понимали. И никогда никакого упрека, никакого проблемы нет. Мне кажется, они даже гордились, что такой парень. Ну вот такое у меня впечатление осталось. Спасибо. Спасибо, Савелий. Тут в чате тоже благодарят. Ваня спрашивает, что такое любовь? Состояние. Мне очень нравится. Я спросил у Бога, что такое любовь. Он мне ответил вот так. Все прощать, все давать. Моя башка взбесилась. Как? Кого? За что? Почему? В какой ситуации? Он говорит, всех, всегда, за все. Прощать и давать. То есть все прощать, все принимать и все отпускать. Быть прозрачным. Еще очень мне нравится один мой наставник духовный, так, когда ему сказали, что такое любовь, спросили, что такое любовь, он так, ну давать. А потом, вот я думаю, что вот в этом было более правильно. Оша ответил, очень мне нравится. Что такое любовь? Он говорит, он сказал, это поток пустоты. То есть, когда все даю, все отпускает, то я пустой. Вот. Ну и еще про любовь. Вот тот наставник сказал, что любовь – это грань осознанности.
грань, что если я осознанно, то я, естественно, люблю. Любовь – это естественное состояние, если я действительно живу в реальности, полной жизнью, всем вниманием здесь и сейчас. Честным перед собой, в истинном смирении. То любовь – это естественное, абсолютно естественное состояние. Вот это ответ на вопрос. Ну и, конечно, то, что любовь, если она закончилась, то была ли она? Это точно никогда не заканчивается. Спасибо за вопрос. Классно. Спасибо, Савелий. Тут, опять же, в чате благодарят. Спасибо за радость, которой вы делитесь. Это Римма. Спасибо за спикерскую, Михаил и Замура. В следующей единичке я поставила, у меня такой вопрос, Савелий. 22 года трезвости. Я не представляю, что это такое, потому что у меня только 2,7 лет, да, трезвости. У меня иногда бывают такие вот сомнения. А в конце концов, может, мне все это надоест, одно и то же рутина какой-то. Сейчас мне, в принципе, как бы спокойно, хорошо, да. Но я представляю, вот эти 20... Спокойно, хорошо, но а не надоест ли мне вот это вот спокойствие и вот эта вот размеренная, спокойная жизнь без всяких там этих потрясений? Потому что раньше для меня, вот, допустим, ой, мне надо то, мне надо все, столько приключений, столько всего нового. Не скучно тебе было? Или бывали какие-то там эти состояния такие отчаяния, не отчаяния, а просто как уныние, что ли? Спасибо. Ну, во-первых, я депрессивный. Вот Билл Уилсон, мне сказали, вот этот Боб Даррелл, спикер такой известный, депрессивный. У меня всю трезвость депрессия. Я сейчас говорил, в мае у меня была глубокая депрессия целый месяц, после которой я обрел этот благость. Это постоянно у меня. Ну, просто вот такое у меня, как бы сказать, такое качество у меня присуще мне, что я депрессивный. Вот. Апатичный, апатия, мне сказали, грамотный. На свидание ходил с психологом, она говорит, это не депрессия, это клиника, это апатия, более точно, то, что ты мне описал. Вот апатия такая у меня. И это постоянно случается. Все бывает. Ну и что? Погода тоже бывает разная. У меня наставник, который 20, сейчас уже больше 30 лет, каждый день, прям с реабилитацией, после реабилитации, каждый день спать даже с самоанализом. Вот если я себя приучал, 18 лет, то он вот, что значит, вот не я идиот, что значит не идиот. Он сразу после реабилитации каждый день самоанализ заканчивает. Он спать не ляжет, пока не закончит день самоанализом, как он прожил. И вот он мне говорил, я не знаю, откуда это приходят, эти состояния, куда уходят. Моя задача прожить их, просто прожить, не нанося вред ни другим, ни себе. И 20 лет, 22 года трезвости. Ну и что 22 года? Вот меня спрашивают, как у тебя 22 года? Да все это очарованность романтическая. Чего очаровываете? Важно то, что как я сегодня, или как лучше, а лучше спроси у себя, когда ты очаровываешь, сколько у людей трезвости, как ты сегодня день прожил. С чего ты начал день, с чем продолжил, кому ты был полезен, что ты сделал по служению, как ты закончил день. Если все это будет шагами, если все будет это действительно с Богом, то ты круче любого там, меня там, или кого-то там с 50 трезвостью. Потому что важен не срок трезвости, а важен сегодняшний день. Важен сегодняшний, как я, конкретно я, как я его проживу. Как я буду полезен, как я буду честен, как я буду слушать Бога и исполнять то, что Он мне говорит. Ну вот и страх, вот, что, не будет ли мне там
мне там это все, если у меня подопечные такие вопросы задают, я его отправляю читать желтую книгу, мы избегали предложений, начинающих с вопроса «если». Это там вот, это из этой серии. А вдруг, а если, а вот, минуточку. Это все сейчас, здесь. А сейчас ты говоришь, мне все спокойно, все хорошо. Минуточку. И прекрасно. Ты делаешь, ты сейчас на служение. Все, значит, все правильно. Если будешь это делать, ведь важны не слова, а важны действия. Результат приносит действия. В шагах это программа действий. Слова, мысли, страхи, желания, они результатов не дадут. Результаты дают действия. Что я сделал сегодня? Я делал конкретно. Вот, сегодня я был на группе, спикерю у вас. Вечером сейчас поеду на 12-й шаг реабилитации. Так что вот я говорю, вот с этим сорвавшимся братом, когда он говорит, вот, мне будет нормально, я успокаивался. А у меня я не успокаивался. Я делал, пока я не стал получать это удовольствие. Это как вот, я говорю, делаешь, а потом раз, господи, да как же это здорово, как же это... Я вдруг ощутил, как это здорово жить по шагам, как это красиво ощущать этот покой, радость, больше красоты, любви, добра. Вот просто день заканчиваешь, когда все хорошо. Вот вечером все у меня хорошо. Все хорошо. Благодарю тебя, Господи, за еще один трезвый день. Очень рекомендую писать благодарности. Я делал так. Это очень хорошо. Писать благодарности Богу каждый день. А у меня друг, он еще и проговаривает благодарности. Вот вчера мне рассказывал. Вообще изумительно. Что у меня сегодня было хорошее, за что поблагодарить Бога. Приучать себя видеть прекрасное и хорошее. Изумительно. Это благодарность, это не просто принятие, типа вот я принимаю все, что со мной случилось. Но я еще это принимаю с плюсом, что это не просто я принимаю, что это хорошее, но это вообще, я считаю, это самое лучшее, что могло быть. Благодарю тебя, что это произошло. И я благодарю и не только за хорошее, но и за плохое тоже, на самом деле. Я клянусь, во все проклятия это станут благословения. Не стали, на самом деле. Как алкоголизм сделал меня вот такой, к чему привел. Все боли, страдания, которые были в алкоголизме, обернулись великими благословениями и, этим счастьем трезвой жизни. Жизнью с Богом, с реальной живой верой. Невероятно круто. Спасибо за вопрос. Спасибо, Савелий. Я услышала, да, что только сейчас, сегодня, здесь, сейчас, и с верой никаких страхов, никаких сомнений не будет. Спасибо. Татьяна пишет: Савелий, круто, очень благодарна тебе за опыт выздоровления, за любовь к маме. Наталья, пожалуйста, твой вопрос. Савелий, здравствуйте. Наталья, Камчатка, алкоголичка. У меня вот такой вопрос. Алкоголизм – духовная болезнь. И вот, допустим, у меня бывают демонические атаки. Психиатры называют их паническими атаками, но я почему-то думаю, что это все-таки демонические атаки, раз это болезнь духа. Апостол Павел, по-моему, говорил: смотрите за собой, какого вы духа. И вот хотела узнать, если вас посещали такие атаки, как вот вы вообще справлялись с этим? Спасибо. Да, я думаю, что меня не посещали эти атаки, потому что я сам был демоном. Я говорю, от меня шарахались на группе, потому что я действительно был очень агрессивный шизофреник. Одну группу московский начинающий я чуть не взорвал в Петрине. Вот. Я прям мог прийти на группу. Да пошли вы, твари, блин, я вас, суки, ненавижу. Потом девятку, конечно, делал всей группе. Но это самое. Я был демоном. У меня не атаки, я просто сам по себе был такой шизофреник очень агрессивный. А вот так, чтобы меня накрывало, вот только
с деньгами у меня были панические атаки, когда я влез тут недавно. Меня наставник спал от смерти, когда я влез в деньги, и у меня к невероятному ужасу они увеличились благодаря там такой ситуации много, настолько много, что, блин, а потом изменилось, на бирже. И у меня начались панические атаки. И хорошо бы наставник убедил, чтобы я вылез из всей этой истории, я чудом вылез, но все нормально. Вот. Ну, молился, делал все, что по программе, все делал, да, служил, доносил идеи, читал большую книгу, самоанализ, молитву, медитацию. Нет, я абсолютно уверен, что это от всего поможет. Ну, в смысле, от всего поможет. При любой ситуации, не, конечно, к врачам надо обращаться, к этому, но это как образ жизни, он при любой ситуации его надо делать каждый день. Но и по врачам я очень часто хожу и все делаю, что говорят врачи. И все. И к специалистам обязательно обращаюсь. Ко всяким. Так что вот такой у меня опыт. Спасибо. Спасибо, Савелий.